друзья, на закрытой для журналистов вечеринке выбрали «Мисс Украина-2013». Повезло девушке из Ивана Франковска Анне Заячковской. Спешу всех успокоить. Самых красивых девушек разглядывали не в сауне, а в дорогой пятизвездочной гостинице. Это программа «Проты ночи» с Павлом Шереметом. Поехали! Сегодня вечером Виктор Янукович, не читатель, а писатель земли украинской, блаженнейший Любомир Гузер и его «Три дороги» и англоязычная группа «Шампейн Монинг» с новой акустической песней в студии нашей программы. Мы потеряли, было надежду, что весна придет, а она буквально ворвалась. Вчера на термометр не смотрели, потому что вчера никому верить было нельзя, все шутили, но сегодня уже очевидно, Украина поплыла. Киев плывет не так страшно, как прогнозировали, но все-таки довольно быстро все вокруг тает. В магазины завезли новую обувь по сезону для модниц. Есть варианты и по районам. Судя по сапогам, чище всего на Крещатике. Самое мокрое место Киева – Подол. Серьезные политические новости. Вы наверняка в курсе, что президент Украины опубликовал декларацию о доходах. Виктор Янукович за прошлый год заработал 2,5 миллиона долларов. Арифметика простая. 97 тысяч долларов – это зарплата. Еще около полумиллиона долларов – проценты по вкладам в банке. И, внимание, почти 2 миллиона долларов гонорар за книги. Книги? Какие книги? Это не книги, это бестселлеры. Но ну, вы же все читали и перечитывали. На английском языке, я, например. Вы помните, там были скандалы с плагиатом. Какой-то писак возмущался, что якобы президент его тексты полностью передрал. Оказалось, что это не президент, это его переводчик перепутал тексты. Случайно. Переводил и как-то зацепил пару текстов из интернета страниц по 100. И не смейте обвинять президента в коррупции. Если посчитать все его выступления за год, наберется пару томов. Скажите спасибо, что не заставляет нас еще в школах их конспектировать. Просто печатают и все. Еще президент почти миллион долларов отдал на благотворительность. Ничего себе щедрость чиновника. Неужели и президент втянут в эту порочную систему откатов? Два миллиона получил? Миллион отдай. Я вбил в Google запрос. Янукович читает книгу. Хотел посмотреть на президента с книгой. И ни одной фотографии. Президент есть в разных позах, но никогда с книгой в руках. Есть фотография Януковича с папкой. В папке наверняка президентская присяга. В конце концов, президент не читатель, президент писатель. Вот, например, Виктор Янукович явно работает над новой книгой. Писал, не писал, читал эти книги кто-то или не читал. Какая разница, не будем завидовать. Янукович хоть какие-то схемы придумывает, чтобы зарабатывать. Вот сосед Лукашенко за 19 лет правления вообще ни строчки не написал и не издал. Ему деньги совсем не нужны. Он просто так пользуется народным достоянием, как батька, а Янукович даже налоги платит. Вы видели короткую лекцию, которую министр по налогам и сборам Александр Клименко прочитал школьникам: У каждого должен быть iPhone, сказал министр детям. А те согласны и на моторолу с Sony. Человек же должен быть культурным. Да. Ну, бескультурный человек он нехороший, правильно? Да. С ним неприятно общаться, ну, никакой Я горд за тот коллектив, какого-то у вас, у вас Он дружный, который стоит за мной Как за министром Но вся надежда на вас На ваше сознание того Что мы хотим с вами строить И хотим, чтобы тетрадка была у каждого И iPhone был у каждого И да. все между собой и были дружны да. И Моторова и, и Sony Xperia, И Сименс, было у каждого И для этого надо, чтобы вы понимали необходимость уплаты налогов. Есть такая фраза о том, что налоги никто не любит платить, и это чистая правда. Но мы много чего не любим делать. На разрядке по утрам тоже не каждый любит заниматься, но мы понимаем, что это необходимо. Или там на ночь чистить зубы, наверное, тоже не хочется, но мы понимаем, что это необходимо. Как ему как? Действительно, никто особо не хочет платить налоги, а потом увидеть свои налоги воплощенными в красивых домах и машинах наших чиновников. Мне еще понравилось, что человек должен быть культурным, чистить зубы по вечерам и делать зарядку по утрам. Министр Клименко, конечно, похож на культурного человека, хотя есть сомнение, что он каждое утро делает зарядку. Кстати, министра сняла на мобильный телефон девочка-школьница, которая пришла на экскурсию в налоговую инспекцию. Никовика. Такие вот сейчас продвинутые дети. Будете их ругать за двойку в школе? Не забудьте предварительно изъять все гаджеты у своих детей. Сегодня архиепископ... Украинской греко-католической церкви блаженнейший Любомир Гузар представил свою новую книгу «Три дороги», издание, приурочено к 80-летию архиепископа. И сегодня Любомир Гузар пришел к нам в студию на программу. Добрый вечер. Добрый вечер. Ваша книга называется «Три дороги». Дорога к себе, дорога к ближнему, дорога к Богу. Какая із долгая и і сложная? Не треба уявляти собі дороги, як такої, що то три різні дороги. Радше це є три відношення. Кожна людина має три основні відношення: до себе, до ближнього і до Бога. Або, может сказати сказать и до Бога, до себя и до ближнего. Ну когда вы видите, что происходит в Украине сегодня, вы что чувствуете? Вроде люди к Богу идут, церкви теперь полны людей, не так как 20-30 лет назад, но Делает ли это наше общество чище, правильнее? Нашли ли люди дорогу к себе? Хотя уже вроде бы нашли дорогу к Богу. Правда есть, и я с вами вполне согласен, что церкви, храмы, особенно в неделю, в свято, вот так незадолго на Великдень, будут полнищенки. Есть полный. В неділю. Але чи справді люди знайшли дорогу до Бога? Бо дорога до Бога це не є тільки в неділю, дорога до Бога це є сім днів в тижні. Наскільки люди ставлять Бога на перше місце в своєму житті? Це його основне питання. І тут. Треба над тим, бо застановитися дуже основно. А також люди не звертають уваги на те, що треба зстановитися над самим собою. Хто я є? Звідки я є? Які, обдар... які дари я дістав, крім дару життя, яке покликання, які таланти, яка є чіль моєго життя? Блаженнейший Любомир, а вы любили кого-то а, в своей жизни ну, сильнее Бога? Или путь к Богу это всегда жертва, и надо от такой любви отказаться? Любили ли вы ну, кого-то больше себя, больше жизни? Власти як Такой проблемы, чтобы я э, мог выбирать между людиною и Богом, якось при Божьей помощи, э, за Божьим проведением в моем житті не было. Так что я э, не могу сказать, что я під цим оглядом пережил какое-то терпение. А не жалеете, что не встретили такую любовь? Такою женщину, може бути. Бачите, якщо це справді згідно з Божою волею, то воно все впадає на своє місце. Ці три відношення, про які я говорив, до Бога, до ближнього до себе, вони мусять бути в симфонії, мусять бути якось. Узгіднений. Господь Бог не вимагає від нас, щоб ми щось жертвували задля, друг, задля щось іншого. Коли ми хочемо справді усі ті відношення правильно пережити, тоді ми є в повній, повній, так би сказати, одностайності. Вполне, как я сказал, вжил это слово симфонии. А что приносит вам радость э, в жизни, э, как простому человеку, э, помимо молитвы? Ну, я не знаю, вареники, или прогулки или книги. Когда кто-то делает что-то доброе, увидеть, что люди один одному делают добро, что хотят делать, что думают про этом, что усмехаются один до одного. Это как-то создает такую атмосферу радости. А вареники? Если вкусные, тоже. же. Блаженнейший Любомир, а, как вы думаете, изменится католическая церковь при новом папе? Как а... Ви относитесь к новому папі. Кожен папа, що кожен один, що стає папою, то значить наступником святого Петра, має свій стиль життя. Він щось приносить зі собою свою, свої погляди, свою історію. От Іван Павло, II багато. Відвідував. Ніякий папа, що я знаю з історії, так багато не відвідував країн, і людей, і народів, як Іван Павло II. Це був його стиль. І він в цей спосіб служив церкві. Павло, Венедикт III дещо інший спосіб, він мало їздив. Але він такий дуже глибокий мислитель, богослов, вчитель. в свій спосіб старався якось так зблизити людей один до одного. А Франциск? Франциск, ми ще, власне, його не знаємо. Людина, таке ж то, що бачимо тепер, теперішній папа, людина дуже скромна, людина, яка е, до великої міри, можна б сказати, в якийсь спосіб віддзеркалює ідеали, е, ідеали церкви в південній Америці. Вони на це дуже звертають увагу там, на убогих, на потребу людей, на таку простоту. І я думаю, що до великої міри таке моє враження, бо то трудно говорити е, за тиждень чи два про якусь особу, а що це він відзеркалює от, то, то середовище, з якого він вийшов, в якому він працював. Час покаже. Часть віруючих в Україні держать пост великий, друга часть вже Пасху відпразнувала. От, какой вот є общий для всіх завет в эти дні, блаженіший Любомір у вас? Календар це є дуже другор'ядна різниця. Що є важливе, отой піст відбути як належить. Коли починався піст? Чи для латинського обряду, чи для східнього обряду, візантійського говорилося про три речі, що до посту належить, до належного переведення цього святого часу молитва, піст і милостиня. Молитва то не значить багато-багато висиджувати у церкві годинами. Але упорядкувати своє відношення до Бога, щиро молитися. Піст це значить упорядкувати своє власне життя. Та не тільки відмовити собі якоїсь там приємності, шоколаду чи м'яса, чи алкоголю. Це є упорядкувати ціле наше життя. А милостиня це не є тільки, щоб комусь там дати. кілька гривень потребує чому, але взагалі наладнати наши відношення до ближніх. Спасибо. У нас в студии был архиепископ Украинской греко-католической церкви, блаженнейший Любомир Гузар, который сегодня представил свою книгу «Три дороги». Сегодня в Киеве митинговали под стенами Верховной Рады. Люди не успели приехать на работу, а в центре уже стояли. Какая-то молодежь пришла за европейское будущее. Сейчас под европейскую интеграцию можно все списать. Главное – застолбить центральное место на площади. А вы пришли на митинг сегодня? Ну чего приходят люди сюда? А захотели дать пришли. Я я хочу на массовку мы не знаем даже. Митинг против государства. Я не знаю, куда нас запишут, где платят, туда и мы идем. Ну вот зачем приставать к людям с провокационными вопросами? Люди гуляют, дышат свежим воздухом, а журналистка лезет в душу. Зачем пришли? С кем пришли? Потом подтянулась оппозиция, но уже лучшие места на площади были заняты. И через две шеренги Беркута регионалы с песнями, музыка в 120 дБ. Это их стиль. Митинговали же за отставку Попова и назначение новых Мэрских выборов. Кстати, глава администрации Киева Попов оказывается живет всего на 17 тысяч гривен в месяц, если посмотреть на его декларацию о доходах. Теперь понятна причина его всегда печального выражения лица. Сегодня на митинге оппозиции должны были назвать имя единого кандидата на мэрских выборах, соперника Попова. Но пока имя не назвали, держат интригу. Конечно, все ждут, что у Попова будет более состоятельный соперник. Недавно американский режиссер Квентин Тарантино отмечал 50-летие, и это почему-то возбудило украинских телевизионщиков. Ведущая телеканала «Один плюс один» Соломия сняла в эфире туфли и станцевала танец, как героиня Умы Турман из «Криминального чтива». Только украинская девушка туфли снимала бережно, ей же в них еще работать, и танцевала осторожно, чтобы чего-нибудь лишнего про нее не подумали. Літа квентіне! А на телеканалі Віта Тарантіна подарили стихи. Нехай наснаги додає життя десятки літ і мріяти, і творити. Нехай веде вас через все буття, гаряче серце радістю зігріти. Обращаю ваше внимание, вы смотрели фрагмент программы не канала для украинцев Калифорщины, далекий ридный край. Это телекомпания из Винницы, программа «Витаю, кохаю, божаю». Скажите мне, пожалуйста, откуда такая любовь к Тарантино в Виннице? Он что, потомок выходцев с Украины? Или он снял фильм про Украину? Он вообще хоть раз бывал здесь? Но все равно, милый Квентину. Ми теж от імені нашої програми поздравляємо вас з юбилеем і желаем вам нових трупов, побольше крові і кокаина в следующих фільмах. Ваші шанувальники, дорогі імениннику, дякують вам за такі культові фільми, як Кримінальний Чтив. Від заходу до світанку. Дякують за багатство вашої душі. За вашу акторську майстерність, за творчу неординарність та емоції, які ви даруєте своїм глядачам. Тож, дорогі ювіляри, ваші шанувальники бажають вам добра і тепла, віри й оптимізму, здоров'я гарного і довгих щасливих років. А у нас сегодня в гостях музыканты из группы Champagne монинг. Виталий, гитарист, и Дима Келли, солист группы. Привет. Добрый вечер, ребята. Champagne монинг это как бы шампанское по утрам, если переводить. Примерно так. Это больше говорится, наверное, о настроении. Uh, то есть не, не буквально, не нужно буквально сомневаться, Никто там у нас по утрам шампанское. Ну да, шампанское или, по утрам это дегенераты да. и аристократы. Но у вас такая музыка веселая, с пузырьками. В чем вы нас удивите в ближайшее время альбомом, песней, клипом. Мы с группой, на самом деле, вместе с Morning сейчас летом, запустим. Очень интересный проект. Мы хотим взять это очень, очень, ну, как бы очень интересно и очень необычно для Украины уж точно, даже после Champagne Money. То есть и это будет снимаем... бомба. Да, да, это будет бомба в любом случае. Uh, также мы снимаем клип на песню, которую мы сегодня сыграем в акустическом варианте. Это будет где-то в, в, апреле. В конце апреля она уже клип уже увидит телеканалы и увидят люди. Ну что ж, будем ждать. И послушаем э, новую песню в необычном для «Champagne Morning» стиле в акустическом варианте. Прошу вас. Of your own life. Engine starts, now you fly on. Memories counting, flies on your skin. No one makes me stay here on my own like you do. My home. some Шампейн Монинг. Настоящие европейцы выглядят, как британцы и поют по-английски. Не боятся экспериментов. Не бойтесь и вы экспериментировать в жизни. Это была программа Проты ночи с Павлом Шереметом. Всего вам доброго. Увидимся завтра. Пока.